Да. Для себя. Не. Это да. сказали, не конкурс. Видишь, даже музыку не мог включить, поэтому не конкурс. Вечер, друзья! что не будем тянуть время. А сразу к В каждом муниципальном заведении есть такая уборщица. Ой, ну вроде все помыло. Не, я второй раз не сяду. Ну Точно, хотите, пожалуйста, да? Обязательно нужно дослушивать любого человека до конца на улице. Э, ребят, я извиняюсь. Малыш, извините. Ребят, я хочу подарить вам алмаз. У каждого в школе была такая учительница пения. Итак, три, четыре. Пение! И с моего урока. Ну, давай Абсолютно на каждой вечеринке найдется вот такая вот девушка. Ребят, можно потише, Кристине плохо. А кто такая Кристина? Я Кристина. <плес> Сын таксиста в школе. <плес> так, Строганов, сколько будет дважды два? Дважды два? Десять. Подумай. Десять. А вот отличник Степанов считает по-другому. Вот ну, отличник Степанов. А я пойду. стой, стой. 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 Давай восемь. Четыре. Семь. Четыре. Ну шесть крайняк! Что я тебе говорю? Друзья, наверняка вы замечаете, что в каждом подсказке на балконе есть мужчина, который издает очень много звуков. Besti hein o che... Siv... Oop... Ha Извините, вы ночью не храпите, а то понимаете, от каждого звука просыпаюсь. По показаниям очень легко найти виновных, но когда попадаются такие свидетели, это сделать нереально. Я тебе кажу, что я в моей машине через... что вы видели? Я вам еще раз говорю, Йоджи я, я переехал, потом сдал назад, снова переехал, потом с машины вышел, за волосы я взял, об асфальт. на, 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 и уже потом сказал, ах ты скотина, это тебе за измену, вот Вали и в тебе голову я оторвел. Ой, или последнее я уже сама придумала. давайте составим фоторобот. Какие у него были глаза? Ну, на глаза Володи. Или нет, не Володи, а Виталика. Какого Володи, какого Виталика? Соседа, ну не суть. Это, в общем, на машине, и он бандит. Еще взяли, что он был бандитом? И он на джипе был. Все, кто на джипе, все бандиты. А либо же друг. Я из рук, что ты качка? А все, я Наш президент очень хороший человек. Он вот победа на пенсии и вообще будет нам хорошо. Что ты такое говоришь? Телевидение сбивает, ну. Э -э, подожди, ну что, это не рынковат! Постоянно боится. Так, а что еще может пригодиться для следствия? Я вам говорю, что в этой перекрестке заколдованы. Вот на доме неделе собачка наш бас Малый, бегал стоп. Значит, да, Тамарка ехала с молоком, вернулась и без молока. заколдованный. И валик, тоже валик, ехал, ну, выходные мастерки, ну тут и видео, ехал и голову там и разбил. Не несете, а? Ерунда, а вот рен на этом перекрестке фильм сняли. <свят> Мы там не последние люди. да. да, так, да. А, все, если будут какие-то улики, звоните мне. Ну что, пошли на кого-то улики на камнях собирать. Да вот <свят> улики. спасибо большое. И немного рекламы приезжайте 31 мая в Москву на игру. Будет прекрасно. Спасибо.